Здравствуйте, дорогие читатели и слушатели. Мне посчастливилось представить свое творчество на этих страницах. Я, Щербачева Татьяна Александровна, родилась в Киргизии. Живу в Архангельске и волей судеб в городе Грязи Липецкой области. Увлекаться стихами и живописью я начала с детства. Изданы два сборника лирических стихов «А мечты на подъем так легки» и «Как долго я ждала тепла», а также два диска со стихами и песнями. В 2017 году имеются множественные публикации в газетных изданиях, в литературных альманахах, «Стихия», «Петровский мост», «Огни», «Беломорье и Крыма», «Голоса по морям», в сборниках проекта «Библиотеки современной поэзии», «Связующее слово», «Природа», в международном альманахе «Славянское слово», антология русской поэзии 2019 год, стихи.ру. Представлена на этом сайте. Призер областного поэтического конкурса «Кружевное Беломорье» 2017 года и другие. Также дипломант конкурса Международного союза писателей имени святых Кирилла и Мефодия «Болгария. Новые имена». Призер международного конкурса «Семья», член Международного союза писателей имени святых Кирилла и Мефодия, финалист Национальной литературной премии «Поэт года» 2019 года, номинация «Песни», финалист Национальной литературной премии «Русь моя» 2020 года, кандидат в члены Российского союза писателей, постановлением Российского союза писателей за вклад в развитие русской литературы награждена медалями Чехова, Ахматова, Есенина. Готовятся к изданию сборники, третий сборник, и работаю над сборником для детей. Ну и над мюзиклом и электронным вариантом сказки. Ну, поскольку начну я, это я хочу представить последние стихи, кроме первого. Поскольку я родилась в Киргизии, я первые свои стихи, которые сейчас прочту вам, посвящаю этой малой родине. Родине, в долину маков. В долину маков с гор тюльпанных стремилась талая вода, с вершин Тяньшанских гор хрустальных несла восторг и хрупкость льда. С течением бурного потока, даруя Божью благодать, вода, рожденная в истоках, могла о многом рассказать, как мир реальный, в иллюзорный ей удалось соединить, и мир возвышенный, мир горний в земной низине оценить, как пробиралась словно кошка в ущельях горных сквозь кусты, чтоб в иссыкульскую ладошку нести легенды и мечты, как гладь зелено-голубая, оттаившая синевой лебяжье облако купая, сливалась с небом и со мной. Мечты текут из детства в юность, безудержным потоком вод, неся и солнечность, и лунность в бегущих дней водоворот. На север снежный и далекий, стрелою компаса перстом указан мне был путь нелегкий. И не жалею я о том, мне гор Тяньшанских, шапок белых, цветение яблонь не забыть. Архангельск, малые Карелы смогла я сердцем полюбить. В долину маков, с гор тюльпанных, с высот струится чистота. И кажется мне очень странным, что родина уже не та. Архангельск. Архангельск – город юности моей. С восторженными белыми ночами, где звезды, словно стаи журавлей, несутся вдаль крылатыми лучами,
Суровый город северных ветров, играющих с волнами и снегами, зовущий пламень ангельских костров, горящих зорь, отмеченных богами. Архангел Михаил взял под крыло народы севера за их свободный норов и, поразив нещадно змея зло, дал имя граду северных поморов. Михаил Ломоносов, славный сын, потомок русских корабелов, за Русь великую, не за Алтын, с учеными мужами бился смело. Архангельск, место зрелости моей, свои труды ему я посвятила. Я в этом городе взрастила сыновей и в граде этом сына схоронила. Архангельск, крепость верности моей, как древо жизни, он всегда красивый. Я в этом городе нашла друзей, с которыми сумела быть счастливой. Июльский дождь. Всю дорогу дождь сопровождает. Что-то мы расплакались, июль. Так бывает. Знай, так бывает. Не спасает даже горсть пилюль. День июльский, солнышко. Ну где ты? Так тепла хочу. Ну дождик льет и льет. Не весна, не осень. Нынче лето, пару теплых дней совсем не в счет. Что ты вспоминаешь месяц летний? Посмотри, как зелено вокруг, даже зеленее дуб столетний. Что же мы грустим с тобою, друг? У меня серьезная причина. Я не знаю, сможешь ли понять. В день июльский родила я сына, а судьба смогла его отнять. Знаю. Скоро небо прояснится, радуга раскроется мостом. Сын любимый ангелам приснится. Я проснусь с надеждой, а потом наступит снова утро. Просыпаясь с мыслью, надо жить. Слезы от чего? Отвечу мудро. Стало просто с дождиком дружить. Остров Кальчина. Есть на севере в устье Двины остров Кальчина. Он небольшой, невеликой совсем ширины, но с широкой русской душой. Здесь потомки поморов живут, и стоят вековые дома, а в домах тех тепло и уют, и в пургу, и в грозу, и в шторма. Непростой тут фарватер реки, наши лоцманы знают пути, при отливах, в туманах пески только знающий может пройти. Здесь в колодце живая вода воскресит нашу память и дух, иван-чаем напоят всегда в каждом доме земляк или друг. Кальчинянка, песчаный бока, золотится восход золотой, дышит воздухом чистым века, возвращая любовь красотой. Расцветают сады и цветы, и в трудах поет песни народ. Еще счастливым быть можешь здесь ты, продолжая, что начал твой род. Есть на севере, в устье Двины, остров Кальчин. Он небольшой, невеликой совсем ширины, но с широкой и русской душой. Белое море. Море, белое море, волн ажурных прилив, берег в пенном узоре до восторга красив. Утром северным ранним, погружаясь в восход, бьется море о камни, словно рыба об лед. Море, белое море, то прилив, то отлив, волн в малиновых зорях льется в душу мотив. Слышу вновь колокольный звон церквей соловков над землею привольной, в синеве облаков.
где-то чудятся гусли, свой ведут разговор. Слышно, как кличут гуси, увлекая в простор, разрывает крик чаек голубой небосвод. Но надежда крепчает в красоте этих вод. Море, белое море, волн ажурных прилив, берег в пенном узоре до восторга красив. Пробиваясь к свету, подобно чайке, пробиваюсь к свету среди застывших льдин и облаков, пытаясь отыскать в снегах примету рождения весенних ручейков. А снег идет, пушистый и красивый, снежинками ложится на ладонь, и вдруг метель закружится игриво, умчит, как с белоснежной гривой конь, потом уляжется, как пес бездомный, сугробом молчаливым под окном. Снежком стряхнет в лицо вдох ветра томный, затихнет и заснет недолгим сном. А тишины проснется и помчится то к айсбергу, то к стонущей волне. Непостоянству стоит ли дивиться? Все, что в природе, свойственно и мне. Оса. За окном небеса, за стеклом благодать, бьется, бьется оса стеклянную гладь, ищет выход на свет и не может понять, почему его нет. Полетать бы опять, чтобы чувствовать май, ветерок и тепло, одуванчиков край. Но преграда стекло, бьется, бьется оса, взмахи крылышек реже. Может быть, полоса жизни больно так режет. Истекает роса, и в слеза по стеклу заблудилась оса, потянулась к теплу. Вот и я, как оса, бьюсь о жизни стекло. За окном небеса, я открыла окно. Материнский дом. По Липецкой земле, одной из житниц мира, течет, течет река с названием Матыра. Она щедра, как мать, поит и кормит рыбой, напутствуя меня, дает мне сложный выбор. На берегах реки построен город грязи, названием своим царю Петру обязан. Тут соловьи поют, приветствуя светило, здесь тишины приют, в цветах и травах сила. Здесь мать моя жила с тех самых 90-х, беду пережила, и было ей непросто. Был мал и тесен дом, но был гостеприимный. В нем было всем тепло, в мороз, в жару и в ливни. Дом многих приютил, знакомых и приезжих, и, предоставив кров, поддерживал в надежде. Коснулся и пожар в суровую годину, но мы его спасли, отстроив половину. Так быстротечна жизнь. И матери не стало. Плоды ее трудов остались с пьедестала, той светлой доброты, любви чистосердечной, душевной теплоты, простой и человечной. Цветет ее сирень, и яблони, и розы, и сладкий виноград на виноградных лозах, клубничный аромат, вишневое варенье. Здесь материнский дом, тут рук ее творение. А где же отчий дом? Он был родной из детства, большой цветущий сад. Куда? Куда он делся? Нет дома моего, родительского крова, и сада больше нет. Но память моя снова меня влечет в тот дом, родительский, саманный, построен он отцом, помощник была мама. Из детства ручеек впадает в реку жизни. Но в сердце боль живет, разрушенной отчизны. Кого теперь винить за бедствие народа? Теперь мне дом хранить для продолжения рода, здесь создавать уют, ухаживать за садом,
найти душе приют, достойная награда. А жизнь, как река, течет, течет все дальше к красивым берегам, с мечтами, где нет фальши. А материнский дом стоит в цветах под крышей. Здесь сохраним любовь, что нам дается свыше. Осеннее настроение. Снова дождь, заплаканные окна. Я вчера им стекла вытирала, а сегодня вместе с ними мокну. Серость в небе и тепла так мало. Настроение флюгером на крыше ощущает дуновение чутко. Небо успокоилось, и слышу, как кричат, прощаясь, гуси, утки, вздохи и шуршание листьев сада укрывают корни в непогоду. Это осени моей отрада, смысл и память жизни и природы. Время тикает, течет потоком дел и мыслей, кажется мне нужных. Может быть, приду и я к истокам, с каждым шагом вглядываясь в лужи. Сколько же еще идти осталось? Облетают листья, словно вести. Хочется тепла, еще хоть малость. Хочется идти с любимым вместе. Бабушкино сердце. Не спится. За полночь ночная тишина, луной заглянет вдруг из любопытства осколок неба в рамке черного окна. Как-то особенно начнет светиться. Сочится лунный свет сквозь облачный туман, и брызги звезд с ковша нечаянно прольются на глиняное сердце. Детский талисман, подаренный однажды, чтоб сюда вернуться. Приехать в этот дом, где внуков ждет всегда живое любящее бабушкино сердце. Любимые, родные, так спешат года. Уже рассвет настал. Звучит природы скерца, дрожащий, дремлющий огонь свечи потух. И на подсвечнике застыли капли, и от бессилия так тяжко стало вдруг. Мы с вами встретимся еще, не так ли? Любимые, вас жду и повторяю вслух, и лица улыбаются с экрана. Как далеко все, вот пропел петух, а я не знаю, поздно или рано. Пусть будет поздно, чем не будет никогда. Мы встретимся, конечно, в это верю. Лишь помните одно, что я всегда открою с радостью при встрече двери. Друзьям, как очень часто не ценю, что есть. Не потому, что мне чего-то мало, и радости, и трудности не счесть. Но так чего мне в жизни не хватало? И почему глаза туманит грусть? И отчего дрожат порой ресницы? Вот Новый год спешит, спешит, и пусть, и снег идет, и дождик серебрится, спеша качает ветер провода, и стряхивает иней с хрупких веток, пригреет солнце, талая вода пробьет капелью до земных отметок. Потом мороз. Ведь все-таки зима, и Новый год заглядывает в окна. И понимаю я уже сама, что новый день — подарок жизни соткан. Какой узор! Что вижу я вокруг? Года переплетает лента дружбы. Судьба проверила, кто настоящий друг. Спешит на помощь неподолгу службы. Какое счастье, что вы есть друзья. Совсем не важно, сколько лет от роду. Я улыбаюсь.
мне грустить нельзя. Участие ваше греет в непогоду, и я храню душевный огонек. С надеждою внемлю, все беру на веру. Ведь только в дружбе есть любви исток, и радость в дружбе может быть примером. Как очень часто не ценю, что есть, а вот друзей ценю, которых мало. Считаться другом настоящим – честь, и мне сегодня так вас не хватало. Большое спасибо за внимание. Я очень благодарна всем, благодарна друзьям, благодарна городу Архангельску, благодарна этой замечательной библиотеке имени Ломоносова. До новых встреч! Спасибо!